Друзья, привет! Предлагаю сегодня остановиться на очень редкой британской марке, о которой вы, вероятно, никогда не слышали. Итак, представляю вам Evante. Джордж Уолтер Робинсон был опытным инженером, участвовавшим в разработке гоночных автомобилей Формулы-1. Работая в BRM, он был одним из членов команды, которая помогла Грэму Хиллу выиграть чемпионат мира среди гонщиков в 1962 году, обойдя Джима Кларка и Lotus. В 1965-м Робинсон открыл в Сполдинге мастерскую под названием Wigan Tune. Поначалу компания оказывала различную техническую поддержку владельцам Lotus, уделяя особое внимание модели Elan. Помимо техобслуживания, здесь можно было сделать свой Lotus быстрее, подвергнув двигатель модернизации. На протяжении 60-х и 70-х годов дела у компании Робинсона шли хорошо, но в 1973-м Lotus прекращает производство моделей Elan и Seven. Права на производство «семерки» были проданы компании Caterham, которая продолжила сотрудничество с Wigan Tune. До 1978 года было доработано 300 двигателей, до момента прекращения их производства компанией Lotus. За годы своего существования Wigan Tune успела заработать себе отличную репутацию. А среди автомобильных энтузиастов, желающих получить больше мощности, и гонщиков, которым нужны были двигатели, способные побеждать, оказалось много верных поклонников. Из мастерской Робинсона выходил поток доработанных двигателей, которые устанавливались на самые разные автомобили. От гоночных эскорт Алана Манна до болидов Формулы-1. А такие знаменитые гонщики, как Джеймс Хант и Джеки Икс, в свое время участвовали в гонках с двигателями Wigan Tune. Поэтому Робинсон решил разработать свою собственную версию двигателя, который был основан на двигателе Kent компании Ford. Он получил название Wigan Tune Type A, или сокращенно VTA. Поначалу это был двигатель объемом 1.6 с абсолютно новой головкой блока цилиндров и двумя карбюраторами Дель Орто. Внешне его можно было отличить по передней части, где ранее скрытый цепной привод ГРМ был заменен открытым ременным приводом. Двигатель выдавал 140 сил, но для тех, кто хотел большего, предлагалась версия с повышенной степенью сжатия, мощностью 160 сил. А в начале 80-х годов Робинсон принимает решение заняться производством автомобилей. Для реализации его идеи была создана дочерняя компания Evante Cars Limited. В 1982-м на свет появился кабриолет, вдохновленный небезызвестным Lotus Elan, правда с более заметно выраженными спойлерами как спереди, так и сзади. Кстати, задние фонари были взяты от Triumph TR7. Старт продаж был намечен на весну 1983 года по цене 9750 фунтов. Столько же в то время стоил Porsche 924. Несмотря на схожую внешность с Elan, в основе стеклопластикового кузова Evante лежало более прочное трубчатое шасси из стали с пространственной рамой, а не хребтовая рама Lotus. Автомобиль получил двухрычажную подвеску спереди и сзади, вместо илановских стоек Макферсон, полностью дисковые тормоза Girling и пятиступенчатую механику ZF, взятую у Ford Sierra вместе с дифференциалом и карданными валами. А в качестве силового агрегата использовался двигатель VTA объемом 1,7 литра. Это была очередная версия того же двигателя Ford с большим крутящим моментом на низких оборотах. С ременным приводом распредвалов и доступным водяным насосом он выдавал 170 сил и считался гораздо более простым в обслуживании, чем мотор Lotus. Салон был очень схож с моделью Elan, но был весьма противоречив. Для создания ощущения премиальности обширно использовалась отделка деревом и кожей Коннелли. Однако здесь же можно было найти элементы от массовых автомобилей того времени, например, от Ford Escort.
В технических характеристиках заявлялось, что снаряженная масса автомобиля составляет всего 720 килограммов. И благодаря этому разгон с 0 до 60 миль в час якобы возможен всего за 6,4 секунд, а максимальная скорость достигает 212 км в час. Однако дело закончилось тем, что был построен единственный прототип, и о проекте ничего не было слышно вплоть до 1986 года. Обновленный спортивный автомобиль теперь назывался 140 TC. Кстати, самые первые построенные автомобили имели внешность, схожую с прототипом. Однако спустя некоторое время задняя часть была переработана и получила весьма спорные задние фонари от Volkswagen Golf. И снова клиентам пришлось ждать. Первые автомобили оказались готовы только в 1988 году. К тому времени цена выросла до почти 15 тысяч фунтов стерлингов. А еще больше сложностей стало в 1989-м. Mazda представила свою новую модель MX-5. Нужно было быть фанатом, чтобы всерьез рассматривать покупку Иванте. Но все ли было так плохо? Журнал Motorsport, тестируя Иванте в 1988 году, писал следующее: «Отбросьте все предубеждения, и вы обнаружите потрясающий спортивный автомобиль. Прекрасную реинкарнацию самого любимого продукта Колина Чепмана, полную всех достоинств Элан и лишенную его легко объяснимых недостатков». А сам Робинсон дал интервью, где отметил следующее: с 1962 по 1974 годы Lotus Elan был поистине чудесным спортивным автомобилем. Однако время шло вперед, и ближе к концу ему потребовалось обновление. Когда он был разработан, еще не было автострад, и не предполагалось, что он будет долго эксплуатироваться на высоких скоростях, поэтому его можно было критиковать за устойчивость. Я видел области, в которых Elan нуждался в улучшении, и несмотря на внешнее сходство, которое было намеренным, это совершенно другой автомобиль. В мире найдется немного рынков с более жесткими требованиями в плане сертификации, чем японский или немецкий. Но Иванте соответствует и тем, и иным стандартам. И эти факты давали большую фору спортивному автомобилю. Конструкторы закладывали возможность установки полного привода, тормозов с АБС, а также впрыска Bosch Cagetronic взамен карбюраторов Delorto, в случае, если модель ждал бы успех. Однако, столкнувшись с большим количеством препятствий на своем пути, в частности той же MX-5, ожидания не оправдались, и к моменту банкротства Wigan Tune в 1991 году оказалось построено всего 106 Иванте. Осенью 1992-го компания перешла в собственность другого специализированного производителя мелкосерийных автомобилей – компании Fleur de Lis. Она производила копии коммерческих автомобилей 20-х годов. Под руководством Кири Кириако за 5 месяцев модель Иванте была переработана и получила новый 16-клапанный двигатель Ford Zetec объемом 1,8 литра. Он даже инициировал проектирование и разработку нового прототипа Desera. К сожалению, предприятие просуществовало недолго. Через некоторое время производство было прекращено. До этого момента на свет успело появиться всего 9 автомобилей. В 2001 году была предпринята попытка возродить марку, но она не увенчалась успехом. До производства дела так и не дошло. Поводом для сегодняшней истории послужил вот этот редкий экземпляр британского спортивного автомобиля, который представлен в цвете Metallic Blue с синим кожаным салоном. Он будет выставлен на продажу на аукционе Historics. Когда пробег на одометре составил 20 тысяч миль, была произведена модернизация. Она включала в себя перенастройку стандартного двигателя, был установлен новый выхлоп, а в подвеске появились настраиваемые амортизаторы SPAX. Сейчас его пробег составляет чуть более 33 тысяч километров. Как такового рынка по Иванте не существует. Автомобили очень редко появляются в продаже. За последние несколько лет среди крупных аукционов удалось найти лишь тот же самый экземпляр, о котором идет речь в этом видео. Этот же кабриолет выставлялся на продажу ровно год назад тем же Historics в Аскоте. И в тот раз он был продан за 11 800 фунтов. Примерно $14 600.
В этом году он снова выставляется на продажу в Аскоте, и в этот раз его стоимость ожидается в пределах 12-16 тысяч фунтов, примерно 15-20 тысяч долларов. И пусть это относительно немного, однако в силу уникальности марки будет интересно понаблюдать за результатами торгов. А на этом месте поставим точку на сегодня. Никогда не болейте, ну а пока.